Омь. Здесь мостик есть, с которого летом прыгают в речку. Сегодня 12 декабря. Замерзшая речка. Ищу место для костра. Нашел место, где река делает изгиб. Здесь я поставлю печку, щепочницу. Подмерзли пальцы. Надо первым делом вскипятить чая. Печка щепочница. Листа для розжига.
Где-то 15 градусов. Конечности замерзают. Еще после лыжной пробежки. Сейчас рыбу пожарю, поем, и надо будет костер побольше сделать. Прогреться маленько, просушить варежки. Рыба вкусненькая. Охлажденная была. На улице так холодно, что хочется есть прямо с сковородки. Побольше делать костер. Мороз и солнце, день чудесный. Ну все, поход завершился. Возвращаемся в город Омск.